Победа нам нелегкая досталась. В дыму пожарищ, в мареве огней, каких сынов страна не досчиталась, каких не досчиталась сыновей, уже завислой пушки грохотали, уже к Берлину правили пути, а мы теряли, многое теряли, чтоб той победой целый мир спасти. Ликует май, в улыбках светлых лица, и я в колонне празднично иду, а мне все снится, все былое снится в том 45-м памятном году. Я снова вспомнил трудные дороги и горечь бед, что выпили до дна, военные походы и тревоги, и этот клич: «Закончилась война!» Стократным эхом новость прозвучала. В единый миг узнала вся страна. И странной показалась поначалу возникшая над миром тишина.